Почему опасен храп? Расскажу понятным языком, а ты подпишись. Храп – это не только неприятный звук, часто это остановки дыхания во сне, иногда до нескольких минут. Они возникают из-за того, что корень языка и мягкие ткани перекрывают поток вдыхаемого воздуха во время сна. Организму сильно не хватает кислорода, обычно в это время мы слышим звук храпа. А если поток воздуха полностью перекрыт, происходит полная остановка дыхания. Первым от кислородного голодания страдает головной мозг, появляются сонливость, раздражительность, головная боль, снижается память и внимание. Чтобы это компенсировать, повышается давление и пульс. При длительных остановках случаются и инсульты с очень печальными последствиями. Напишите, храпит ли кто-то из ваших близких.